Иван, здравствуйте. Огромное спасибо, что нашли время для нашего разговора. Это для меня большая честь, и для наших слушателей тоже. Мы знаем, что вы сейчас директор АИРИ, Института по исследованию искусственного интеллекта, но мы знаем также, что начинали вы как математик, и оба ваши диссертации посвящены нелинейным приближениям матриц. Отсюда вопрос, как вы из математики попали в искусственный интеллект? Такой был план изначально или это так сложилось? Плана такого вначале не было. Я действительно работал долгое время в Институте вычислительной математики Российской академии наук. И продолжаю там, на самом деле, небольшую ставку еще числиться у Евгения Евгеньевича Тартышникова и занимался, собственно, на самом деле, что сейчас можно было бы назвать искусственным интеллектом, но тогда так оно не называлось. Мы занимались как раз аппроксимацией многомерных данных, когда у вас есть много признаков, и если все, как значение каждой переменной перебрать, получится такой многомерный массив тензор. Вот мы ими занимались, действительно, они до сих пор используются, в том числе и в машинном обучении, в том числе и нами, но не только нами. Но в 2013 году я перешел работать в Скалтех, которому было 2 года. Это была такая новая, мощная история. Вообще с идеей, что я буду продолжать действительно там, эффективные методы моделирования, эффективные методы аппроксимации. В Скалтехе на тот момент работал уже Виктор Лимпицкий, который, к сожалению, из страны уехал. Из Скалтеха тоже уволился не так давно, но, тем не менее, большая потеря. И, в общем-то, как-то из обсуждения того, чем он занимался, а он действительно занимался то, что сейчас называется deep learning, оказалось, что, в общем-то, наши методы могут быть применены, в первую очередь, мы их применили для сжатия сверточных нейросетей, уменьшения количества параметров. Там появилась работа, которая была опубликована тогда на еще маленькой, никому неизвестной конференции iClear в 2014 году. И как-то это все естественным образом перетекло уже из линейной алгебры в deep learning, но при этом, на самом деле, методы все равно остались из нелинейной аппроксимации матрицы. Посмотреть там на мои статьи, многие из них все равно используют те же самые техники, но приложения уже, конечно, другие. Как это было заниматься математикой в то время, будучи только выпускником и будучи аспирантом? За это платили тогда или это было все на крайне небольших доходах? Мне повезло, я попал в активную научную группу, и, в общем-то, то есть я закончил в 2006, в 2007 защитился, я очень хотел защититься за год, плюс потому что там были действительно гранты для поддержки молодых кандидатов, аспирантов и так далее. И, в общем-то, я попал в такую струю, когда государство стало давать значительно большие деньги на поддержку. То есть там была такая программа ФЦП-кадры. Все жаловались на то, что очень много бюрократии, но на самом деле деньги на тот момент были достаточно большие. И, в общем-то, так как уже были статьи, достаточно естественным образом удалось почти все эти гранты получить, и суммарно на жизнь хватало. Было неплохо, но понятно, что это были такие, как это, soft money. Мы в институте, грубо говоря, в конце года происходили выплаты по грантам, то есть в конце года ты такой, вроде неплохо, год отработал. А каждый месяц, конечно, на стипендию жить было невозможно, но было очень много мер поддержки. Если ты активно работал, то ты мог их получать. И в целом такая комбинация совместила приятное с полезным, на самом деле. Очень неплохо получалось. А где вы брали проблемы для решения? Вы занимались нелинейными аппроксимацией матриц. Откуда эта проблема возникла? Вам ее кто-то представил, кто-то предложил ее решать? Конечно, Евгений Евгеньевич Тартышников поставил. Они этим задачей занимались много лет, и плюс она имеет, на самом деле, нелинейная аппроксимация, на самом деле просто это то, что называется аппроксимация матрицами малого ранга. И это штука, которая используется в огромном количестве, на самом деле, прикладных солверов, решателей, то есть моделирование каких-нибудь электромагнитных явлений, моделирование антенн, моделирование чипов. Везде возникают достаточно специфические линейные системы, большие, их надо решать, это долго, дорого. И то, что было там сделано Тартышниковым, это позволяло существенно сократить время
и память при решении. То есть это ускоряло вполне конкретные солверы. Были коммерческие проекты, ну, вначале там с западными какими-то компаниями, потом уже с нашими. То есть первая задача по малоранговой аппроксимации, она, во-первых, красивая, во-вторых, практически важная. Ну, вот я стал ей заниматься, получил какой-то набор результатов, но матрица – это же 2 индекса всего, да, так, двумерная табличка. Мы сели такие, а давайте попробуем что-нибудь сделать, когда будет не 2 индекса, а 3, и посмотреть, что получится. Это было исключительно такой из любопытства. Оказалось, что там все гораздо сложнее, вот, и попали тоже в струю с вот этими тензорными методами. Но оказалось, что эти тензорные методы напрямую связаны с аппроксимацией функции, аппроксимация функции с машинным обучением. Вот, и удалось получить интересные результаты. Но, опять же, первый шаг был: просто сели с ручкой и тетрадкой и сказали, давайте попробуем, что будет, если не А и Ж, а и Ж, К. И было все гораздо сложнее. Какая мотивация на это «давайте попробуем»? Не было же заказчика какого-то, не было денег у этого, я так понимаю, в перспективе. Любой, так сказать, ресерч, он мотивируется разными вещами. То есть для меня, например, самая сильная мотивация с появлением тех самых этих тензорных поездов, которые, так сказать, мой основной пока результат, вот, и который много где используется, была очень простая. Я прям точно могу сказать, когда появилась идея. Идея появилась, что мы были в Гонконге на конференции, и она была уже по тензорам, но еще по старым методам их приближения. И делал доклад немец, с которым мы хорошо знакомы, Ларс Грасидик, сейчас профессор в Ахене. И доклад был настолько отвратительный. То есть просто он такой плохой метод предложил. Я сижу, руками за голову держу, так же нельзя. И думаю, давайте сделаем по-нормальному. А задача была такая, как вот этот огромный-огромный массив восстановить по небольшому количеству элементов. Мы знаем, как это делать для матриц, это классический результат, но для трехмерного кубика уже не было известно. Я сел чего-то, стал писать, грубо говоря, доклад не слушал, через полчаса у меня были основные формулы выписаны. То есть мотивация была, что кто-то решал похожую задачу, решал ее плохо. А так, в целом, генерация идей, где-то что-то услышал, где-то что-то посмотрел. То есть в науке ты всегда должен генерировать идеи, иначе ты, как такой ученый, не сможешь дальше развиваться. То есть, сиди, думай, смотри в потолок, читай статьи, но в статьях, на самом деле, сейчас такой информационный мусор, довольно сложно найти места для новых идей. Поэтому тут постоянный процесс, скажем так. А как много, как вам кажется, математики сейчас в современном искусственном интеллекте? Она там применяется? Я почему спрашиваю? Я скажу, что мне кажется, что в основном сейчас это какой-то промпт-инжиниринг и какая-то настройка конфигурации, параметров, но не математика. Нет, вообще, так сказать, даже если говорить про машинное обучение, оно очень сильно отличается от любой другой области, где математика активно применяется, потому что там все-таки есть какие-то первые принципы, из которых ты что-то выводишь. Там машинное обучение – это не замкнутая система, что я под этим понимаю, что всегда начинается с того, пусть у нас есть данные, но что такое данные не определяется, что является хорошими данными, что не является хорошими данными. То есть там есть работы где-то начала нулевых, и до этого классическая теория обучения. Вот. Но до практической истории это страшно-страшно далеко. То есть математика применяется в двух вещах. Либо мы берем какую-нибудь идею из математики и по аналогии строим какой-нибудь алгоритм, улучшаем, придумываем какую-нибудь новую функцию потери, говорим, что она мотивирована. Либо применяем какие-то подходы из математики для описания того, чего происходит. То есть есть несколько, и у нас в стране, Дмитрий Яроцкий активно работает в этом направлении. Можно получить интересные, нетривиальные теоретические результаты. Даже недавно был создан целый отдел в Математическом институте Стеклова, наконец-то. Называется «Теоретические основы искусственного интеллекта». Его возглавил Владимир Темляков. И цель как раз все-таки какую-нибудь математику-то нормальную создать. Там семинар проходит раз в 2 недели, страшно интересный. И потихонечку что-то формируется. Но это на самом деле всегда так было, потому что сначала инженеры что-то создают, а потом ученые, даже не только математики, пытаются это объяснить. Очень редко бывает наоборот, что ученые что-то такое придумали, а инженеры почти всегда что-то там
навертели гораздо раньше, чем ученые. Задача математики – это все объяснить. И вот сейчас кажется, что такой комьюнити формируется. Вот. И надеюсь, что из этого получится что-то интересное. А как вы относитесь к изобретению больших языковых моделей? Многие говорят, что это прорыв, сравнимый с изобретением транзистора. Сравнивать можно там с чем угодно, но, безусловно, это прорыв. Он такой двустадийный, то есть первые языковые модели до ChatGPT, они в какой-то момент уперлись, и, в общем-то, не было понятно, как увеличивать их качество. Подход, который использовался в ChatGPT, действительно привел к появлению моделей принципиально другого качества. То есть вот эти 1,5 года действительно это выглядит как такой мощный прорыв. Сейчас кажется, что с точки зрения именно языковых моделей немножко все застопорилось, потому что они появляются каждый день, условно говоря, и каждые 2 дня, и прям какого-то принципиального отличия по качеству нет. Мне это, если сравнивать там с транзистором, я не знаю, но мне это напоминает ситуацию с ImageNet, когда была задача, которую совсем никак не умели решать, и появилась сеть, которая стала работать плюс-минус хорошо, потом там AlexNet, потом VGG, потом появился ResNet. Каждая из них там улучшала качество, потом, значит, уже особого прогресса нету. Люди еще пытались на этом хайповать, там появился DanceNet. Я помню, в 2018 году как раз я был на конференции CVPR, где ее объявили, там Цукерберг лично говорил, что ученые Фейсбука там усилили ИИ, так что теперь плюс 1,5% на ImageNet. Но сейчас это уже никому не интересно. Улучшение процентов на ImageNet, ну и ладно. Мне кажется, с языковыми моделями мы подошли к какому-то такому барьеру, что они вот на существующих бенчмарках, все работают, где-то там на 1% лучше, на 2% лучше, и хорошо. Но прорыва там уже нету, но само, конечно, появление ChatGPT, конечно, это огромный прорыв, огромное количество новых возможностей. А вы предполагали такой прорыв, например, 4 года назад? Прорывы нельзя предполагать. Это вот когда меня там всегда спрашивают, что будет через 3 года, через 7 лет. То есть видно, что что-то новое может быть придумано. Очень много людей этим занимаются, и действительно что-то может произойти. Поэтому я никогда не предполагаю прорывов. Тут надо за ними следить и быстро адаптироваться. И понятно, что область такая, что никто не может очень далеко убежать, его все равно очень догоняют. Даже, так сказать, если у того же OpenAI огромные ресурсы, и его все равно догнали. Поэтому тут, мне кажется, область очень такая устойчивая в этом. И главное, что любой новый результат очень быстро становится понятным и используем всем. Это вот признак такой быстро развивающейся области. А что в основе этого прорыва находится? Что именно было изобретено, что позволило нам увидеть ChatGPT? В-первых, как всегда, то есть на самом деле правильная подготовка данных. То есть если вы посмотрите те датасеты, на которых учились там GPT-1, GPT-2, GPT-3, просто взять кусочек какого-нибудь там OpenWebText или ThePile, это просто кусочки текстов из интернета, и они выглядят отвратительно. То есть мы модели показываем эти кусочки текстов, возможно, даже где-то в конце страницы, где вообще ужас какой-то творится. А оказалось, что если ты общаешься, вот слово чат, да, если ты задаешь какой-то вопрос, получаешь ответ, исходно они использовали вот это вот reinforcement learning from human feedback, то есть оценка человека. И на тот момент казалось, что это вот эта вот основная прорывная штука, которую они использовали. Сейчас понятно, что в целом можно и модель обучить и без этого. Главное, чтобы были качественные текстовые данные, в которых действительно они полезные. То есть, из таких примеров есть такой датасет, например, Tiny Stories, маленькие истории. Это сгенерированные GPT-4 короткие детские рассказы. То есть там маленькая девочка пошла куда-то, встретила кого-то, что-то сделала, и на ней моделька, я не знаю, там с 1 миллионом параметров обучается, причем начинает разговаривать на связанном английском и понимать вообще все, что происходит. GPT-2 обученная, или даже 3 обученная на гигантских массивах мусорных текстов гораздо хуже это умеет делать. Опять почему? Что важно качественно подготовить и подать данные. Вот это вот то, как раз, что я говорил. Математика здесь пока бессильна, потому что мы не понимаем, что такое хорошие данные, что такое плохие. То есть с точки зрения человека мы понимаем, а с точки зрения математики какой-то количественной характеристики или еще что-то, этого ничего похожего нет. А мы понимали 5 лет назад, что в данных главная проблема?
Это давно известно, что качество данных влияет, но всегда же хочется придумать какую-нибудь новую модель или новый метод обучения. Это же гораздо интереснее для ученых. А то, что можно просто аккуратно подготовить сбор данных и обучение, обычно это, не особо влияет на такое, как бы, сказать, чувство внутренней гордости. Нет, все влияет. Влияет и алгоритмы, влияет и методы обучения, но данные тоже очень сильно влияют. И если с алгоритмами и с архитектурами, и с моделями уже ничего нового не придумывается, надо посмотреть на данные. Собственно, вот оказался такой простой рецепт. Сбор данных, подготовка данных – это на самом деле вообще отдельная такая область. Местами даже науки, может быть, в некоторых случаях, если язык даже и не технический, а такой гуманитарный. Вот. И как это делать, в некотором смысле, некоторое искусство. Я слышал такое мнение, что очень влияет количество параметров модели. И произошел какой-то определенный рубеж мы прошли, после которого эти GPT стали разговаривать с нами как люди. Это тоже была такая история, что когда данные были фиксированы, GPT-1, GPT-2, GPT-3, и было видно, что увеличение количества параметров влияет на качество. В целом, это, в общем, это обычно верно, да. И есть так называемые законы масштабирования. Это, наверное, одни из таких интересных эмпирических законов, которые, мне кажется, могут быть объяснены математически, что если мы хотим предсказать качество модели, которую мы получим, нам на самом деле достаточно знать два параметра. Объем обучающей выборки, сколько данных у нас есть, и количество параметров. И там возникает, как в физике, довольно простой закон. Вот. То есть, и зачем это нужно на практике? На практике это нужно для того, чтобы ты обучил небольшие модельки на небольших данных, получил какое-то качество, дальше строишь просто по этим данным, как эмпирическую зависимость. А что будет, если я возьму данных в 10 раз больше, модель в 10 раз больше? И оказывается хорошее предсказание. То есть, если данные примерно одного типа и модели одного типа, то вот эти законы масштабирования работают. И, грубо говоря, ты знаешь, что ты сейчас поставишь обучение на 3 месяца, а это очень дорого, и ты получишь модель вот такого качества. И ты спокойно ее ставишь. То есть все-таки эти задачи поддаются некоторому такому полуэмпирическому, но все же прогнозированию. С другой стороны, в таких моделях ничего не говорится про качество данных. И сейчас есть примеры моделей на миллиард параметров, на 3 миллиарда параметров, которые лучше, чем модели на 20 миллиардов параметров, которые обучены на меньшем количестве данных. Но сейчас, на мой личный взгляд, ответа на этот вопрос нет. Где то минимальное количество параметров, которое позволяет языковым моделям вести себя близко к тому, к чему мы привыкли. То есть, насколько я понимаю, тот же ChatGPT, который 3,5 версии турбо, у него всего, по слухам, порядка 20 миллиардов параметров. То есть это не 180. Да, и все такие боевые модели, они от 20 до 70. И на самом деле, если взять 7-миллиардную модель, она тоже хорошо обученная, тоже работает неплохо. То есть опять мы пока сейчас находимся в ситуации, что мы точно не знаем на самом деле. То есть если мы фиксируем данные, то понятно, что увеличение качества модели увеличивает качество, но есть все равно какой-то предел, который зависит от количества данных и от качества данных. Вот эту зависимость от качества данных еще только можно изучить. То есть мы сейчас находимся в точке, когда ответ на этот вопрос мы 100% дать не можем. И я бы скорее сказал, что если ограничены вычислительные ресурсы, лучше поработать над более качественными данными, чем над увеличением размера модели. Я даже слышал такую то ли теорию, то ли это доказанный факт, что если попросить модель генерировать данные, то эти данные не подойдут для тренировки модели в дальнейшем. Что данные должны быть от людей. Вообще сейчас это не так, да, то есть действительно можно использовать модель для генерации данных для модели, потому что она же что делала? Она много чего видела, она просто не понимает, что ты от нее хочешь. Вот. И простейший такой, простейший, мне очень нравится такой пример, называется self-instruct. То есть что это такое? Это ты даешь модели несколько примеров. Я не знаю, ты хочешь обучить модель решать какие-нибудь задачки, код писать, условно говоря. У тебя есть примеры, очень небольшой датасет, маленький, в котором 100 программ, условно говоря. Да? И текстовое описание, что ты хочешь сделать, и код программ. Ты ей говоришь следующее. Слушай, вот у меня пример задания,
текст и код. И дальше вот прямо текстом в промпт ей пишешь: сгенерируй мне, пожалуйста, еще там 2 примера. И она начинает генерить похожие примеры на то, что и написано в промпте. Ты можешь проверить, что эта программа, грубо говоря, запустив ее, ну, хотя бы, что она запускается, и таким образом собрать синтетический датасет. Синтетический датасет из модели. Ну, модель должна быть достаточно большая, но тем не менее. И после этого на этих данных, сгенеренных моделью уже, ты можешь дообучать модель. И она начинает лучше отвечать на как раз вот эту историю. То есть она внутри где-то это видела, но так как она видела одновременно, не знаю, там, и квантовую физику, и программирование, и все, что только можно, если ты ей не даешь подсказок, она не понимает то, что от нее хочешь, и таким образом взаимодействие с моделью ты можешь из нее изнутри вытягивать нужную информацию и ее же дообучать и повышая качество. То есть здесь на самом деле много. Это называется там reinforcement learning from AI feedback. То есть, грубо говоря, она дает ответ, а ты из нее спрашиваешь: а ты правильно вообще ответил? Он говорит: ой, неправильно. Вот вытягивая таким образом из нее информацию, действительно целое отдельное направление, как бы, имея только модель, не имея данные, ее улучшать качество. И действительно можно. То есть она видела Просто очень меня много. очень удивляет тот факт, что... Да, сори. Да-да-да, она видела очень много. Вот эта проблема называется alignment, грубо говоря, чтобы подсветить ей, что нужно. Меня просто удивляет тот факт, что искусственного интеллекта в том виде, в котором мы его сейчас имеем, его не было. И все смотрели достаточно скептически на все эти игры с машин-лернингом, понимали, что они где-то применимы, но такого настоящего искусственного интеллекта не было. А потом вдруг появился чат GPT 2 года назад, и тут же буквально через несколько месяцев стали появляться подобные решения у всех компаний, включая Яндекс, Сбертех и так далее. И возникает вот логичный вопрос. Вот что-то такое открыли эти люди, которые создали чат GPT, что потом так легко смогли все остальные скопировать. То есть, почему тот же Яндекс или тот же Facebook не сделали свои решения на год раньше? Чего-то им не хватило, значит? Это всегда так бывает. Если ты знаешь, что что-то можно сделать, делать гораздо проще. Это основное отличие научного поиска от, я не знаю, там, решения задач на Олимпиаде. Ты знаешь, что решение есть, и ты его найдешь за час. Вот к нам, когда приходят там, не знаю, победители различных олимпиад, у них часто такая проблема, что ты даешь научную задачу, если он ее там за 1,5 часа не решил, он теряет интерес. Вот. Это просто... А когда ты что-то придумал, вообще все говорят: да это давно известно, да это очень просто, да мы все это знаем. Ну а что ж ты это раньше-то не придумал? Вот у меня, я про себя могу сказать, вот с этим тензорным поездом я его придумал, написал, была очень простая моделька, и все такие: да это было в физике 60 лет назад, да это было 100 лет известно. Я им говорю: а что же вы это не использовали? Ну вот там как бы все очень просто, когда это уже известно, что оно есть. Вот, собственно, в чем причина. То есть, дальше будет всем легко, потому что все понимают, что есть... Да нет, конечно, вот мы сейчас решение. уже с языковыми моделями дошли до какой-то там, в общем-то, точки, где все они примерно сравнялись. И даже, так сказать, GPT-5, он не будет, на мой взгляд, обладать каким-то принципиальным отличием. То есть они все вокруг одной примерно уровня бьются. И действительно, то, как сейчас пытаются улучшать качество за счет более правильного сбора, подсовывания данных, ну или там более правильной разметки, уже до какого-то там такого локального предела дошло, и каждый следующий шаг, он дается сложнее, сложнее и сложнее. Там, если ты ее... Да, можно, так сказать, заставить его решать какие-то специфические задачи на математических олимпиадах. Но если можно симулировать работу там, команды по разработке, когда уже агентами начинают там работать. Но вот если мы работаем с моделью напрямую, все, кто пользуется, видят, что если ты там совсем сложные задачи даешь, тяжеловато. Он дает там ответы общими словами, потому что ему это выгоднее. Поэтому кажется, что сейчас пока немножко притормозили, но это не значит, что какая-нибудь супер идея не появится завтра у кого-то и опять быстро куда-то побегут. Поэтому... Как вам кажется, есть ли фундаментальное различие между нашим интеллектом человеческим или интеллектом животного и этими всеми моделями, которые мы строим? Это очень интересный вопрос, над которым я много думаю в последнее время. С одной стороны, очевидный ответ, что, конечно, это разные вещи, это про другое. С другой стороны, если смотреть просто на то, как модели отвечают, как отвечают люди, особенно поварившись в
работе с языковыми моделями начинаешь замечать очень интересные аналогии. Вот, например, да, то есть как мы учим модель. Мне понравилось сейчас, недавно у нас там была панельная дискуссия со Сбердевайсами, и вот Сергей Марков высказал очень такую симпатичную идею, она мне запала в душу, что в целом, как мы учим сейчас языковые модели и как мы учим детей. Значит, если мы подсовываем, то есть фактически языковые модели мы учим каким образом. Мы сначала им даем там на первом уроке квантовую физику, на втором прописи, на третьем еще что-то. Вот так мы учим языковые модели. И кажется, это какая-то ерунда. С одной стороны, кажется ерунда. С другой стороны, во-первых, так никто детей учить не пробовал. Это раз. Во-вторых, когда дети сейчас смотрят ТикТок, они учатся же совершенно точно так же. Им показывают какую-то ерунду, потом образовательный материал. Это короткие кусочки, которые, в общем, так мы учим GPT-шки. Вот короткие ТикТоки. То есть дети у нас сейчас местами учатся как большие языковые модели. Это одно наблюдение. Второе наблюдение. Вот поступали к нам недавно студенты. Я им задаю вопрос, там, условно говоря. У меня есть один дурацкий вопрос, потому что тоже магистратура в Скалтехе. Говорю, что такое собственный вектор? Вот. Я получил весь спектр возможных ответов. Больше всего мне понравился ответ, который начинался словами: на этот вопрос можно дать два разных ответа. Вот, что тоже напоминает работу GPT, когда он начинает что-то там рассуждать, что, условно, собственный вектор очень важное понятие и так далее, и так далее, и так далее. Он пытается дать общий ответ, потому что он не очень уверен. И проще дать общий. Ну и третий пример – это модель, которая работает с картинками. Ты ей показываешь картинку, говоришь, что это? Он говорит, это дом на берегу моря. Хорошо, а где он? Он говорит, в России. Хорошо. А где в России? Он говорит, в Сочи. То есть ты знаешь, это в Сочи, на берегу моря, ты знаешь, но ты не отвечаешь, потому что первый ответ, он тоже верный. То есть это реально такой студент-троечник, который дает максимально общий ответ, который чтобы его не подловили, а то вдруг не Сочи, а вдруг еще что-то. Не очень уверен. Вот есть такое явные аналогии, по крайней мере, в ответах людей и в ответах языковых моделей, значит, между ними все-таки есть что-то общее. С точки зрения, конечно, функционирования внутри принципиально разные, но с точки зрения эффектов, которые мы наблюдаем описательно, есть похожие вещи. И как раз вот это хорошая работа для гуманитариев, психологов, чтобы искать какие-то с одной стороны, может быть, перенести методы обучения людей туда, а может быть наоборот. То есть это, мне кажется, суперинтересная тема вообще. И с увеличением мощности этих моделей, по крайней мере, с увеличением количества этих параметров, как говорят, они действительно становятся все умнее, они отвечают все более и более похоже на ответ человека. И возникает вопрос, а как бы они нам будут отвечать через 10 лет? К чему мы придем? Может быть, они будут с нами общаться куда более качественно и свысока даже. Они будут в нас уже видеть языковую модель. Опять же, если мы не будем, скажем так, если мы не будем выдавать какие-то ручки управления, я не вижу в этом большого риска. И все-таки человеческие люди очень быстро обучаются тоже. Не надо их недооценивать. И когда появились компьютеры, пропали, пропадут машинисты и так далее. Появилось больше людей, которые как раз должны с этим взаимодействовать. Любая сложная система, она все равно требует обратной связи. То есть, может быть, эта одна модель будет давать другой при достаточном уровне развития, но люди в этой схеме точно не потеряются. Вот. Понятно, что всем бы хотелось, условно, иметь такого мощного помощника, и почему, собственно, и нет. То есть я в этом какого-то большого риска не вижу. Надо учиться работать с такими моделями. У них всегда будет какое-то ограничение, мне кажется, по крайней мере, на данном уровне развития. Может быть, дальше это будет супер AGI, который все вообще делают лучше, чем люди. Значит, вот так. Но пока я этого не вижу. То есть пока человеческий мозг, он супер эффективный по большому количеству совершенно параметров. И вот та история тем языковым моделям, куда они пришли прямо сейчас, она тоже показывает, что, в общем-то, в какую-то микростенку мы все-таки уперлись.
Что тут у меня есть коллеги, которые занимаются языковыми моделями, и они говорят, что мы, люди, это тоже просто натренированная некая модель. И ничего божественного в наших мозгах нет. Мы просто так же точно отвечаем, как условный чат GPT, просто у нас количество параметров значительно выше. Вот и все. То есть нет какой-то такой, нету элемента действительно божественности в этом, нет души у нас. Мы просто машинки. У вас нет такого ощущения, как у математика? Религиозный вопрос, я все-таки отношу себя там к верующим людям, вот, поэтому, мне кажется, каждый должен решать сам для себя. Хочешь считать себя машинкой, ну, считай себя машинкой, там, вот, там, все-таки внутренние эмоциональные переживания, рефлексия, там, связь с чем-то большим точно у многих людей есть. Поэтому я никогда с этим противоречия не видел. То, что ведь внешне оно может быть, и надо это как-то использовать, да хорошо. Вот. А глобально, конечно, там чувственность и эмоции пока, конечно, у этих моделей отсутствуют. Хотя у некоторых людей тоже отсутствует, поэтому тут тоже такой можно аргумент привести. А вы наверняка знаете или слышали о открытом письме, которое, по-моему, в прошлом году было, которое подписали большое количество ученых в Америке и во всем мире, требующее остановить или приостановить работы в области искусственного интеллекта. Вы бы такое письмо, если бы вам предложили, вы бы подписали его? Нет, я бы не подписал, потому что все знают, один из подписантов – это господин Маск, вот, который одной рукой письмо подписывает, а другой, так сказать, закупает десятки тысяч граф-карт для создания своих моделей. Вот, поэтому люди, которые это делали, кажется, основная их была идея, потому что это было время, когда OpenAI модель выложил свою, и прибежало куча количества людей, говорят, все, мы безнадежно отстали, это такое качество, что нам делать. И вот для меня это выглядит исключительно так. Мы, короче, опростоволосились, не успели, давайте сейчас потребуем что-нибудь запретить, а то они сейчас нас обгонят. То есть это все-таки исключительно, как в Америке, двигается не гуманистическими соображениями, а экономическими. Запретить, ввести какие-нибудь санкции, ну, как сейчас там приезжает это министр финансов в Китай и говорит, слушайте, давайте вы не будете производить свои солнечные эти самые, а то вы Америке вредите. Ну, вот для меня это выглядит ровно такое же. Я не вижу никакого смысла в такого рода запретах. То есть угрозы вы не видите в искусственном интеллекте для нас, для человечества? Угроза может быть только в людях, которые используют. Да? То есть есть ли угроза там, у человека или у государства, у которого есть атомная бомба? Есть. Значит, надо ли за это запретить атомную энергию? Нет. Поэтому тут угроза может исходить только от людей, которые используют. Любая технология может быть использована как во благо, так и во вред. Тут то же самое к искусственному интеллекту относится. Означает, что мы должны запретить любую технологию? Нет, надо ее уметь использовать. Надо ли регулировать? Ну, вот мне, честно говоря, кажется, что регулирование искусственного интеллекта полностью можно осуществлять в рамках действующих норм. Вот, потому что если ты используешь его в каких-то плохих делах, ты уже нарушаешь существующие законы. Уже нарушаешь. Такое специального регулирования, лицензирования или еще чего-то, ну, не нужно. Потому что как бы это все равно просто добавит бюрократии и не повысит ничего. Ну, если, допустим, какое-то государство завтра решит разрабатывать технологию или создавать атомную бомбу, то его остановят даже до того момента, как он решит эту бомбу использовать. И предлагается, может быть, ввести какие-то подобные превентивные меры. Как только кто-то решит тренировать модель, в которой условно больше, чем 1 триллион параметров, то это значит, он пытается создать что-то, с чем он может потом воевать с человечеством. Давайте его остановим до того, как он натренирует эту модель. Вот такая идея. Понятно, да. Ну, с атомной бомбой, может, я не самый удачный пример привел, потому что в целом государство, которое обладает атомной бомбой, им выгодно, чтобы другие не обладали. Вот. И создать максимальные препятствия для того, чтобы они обладали. Хорошо ли это, плохо? Ну, тут сложно решать. То есть государство, опять же, или там компании могут попытаться такую историю ввести, чтобы ограничить конкуренцию. В принципе, можно понять. То есть это все вопрос конкуренции. Хотя
опять же, тут даже эти правила все равно имеют исключения. Кому-то можно, кому-то нельзя. Поэтому... В общем, это мы уже перешли в геополитику на самом деле. Вот. Ну, давайте вы запретите сделать, введете санкции. Ну, нам вообще все равно более-менее. Вот. Сейчас в Европе, ну, есть модельки, куда там Мистраль, тот же французский стартап, делает отличные открытые модели. Пока как бы в хорошее время, что никто ничего не запретил, и чем дольше он будет продолжаться, тем лучше. Сейчас вообще компании пытаются заработать на этом, и это понятно. Тот же OpenAI, он же дает доступ к своему чат GPT за условные $20 в месяц. А не кажется ли вам, что через время все это станет так сказать, бесплатным товаром, и сами модели будут доступны нам, как доступен сейчас интернет? Ну, за условно, за ничто. Мы его имеем как телефонную связь. Ну да, сейчас есть уже открытые модели. Это интересно, к чему нас приведет рынок, потому что пока как зарабатывать на них никто толком не понимает. То есть OpenAI работает в убыток. Вот. И, грубо говоря, время, как ГПУшек, которое тратится на генерацию этих текстов, оно стоит дороже, чем то, что они зарабатывают. То есть, насколько известно, они работают в убыток. Вот. То есть экономическая модель этих языковых моделей на самом деле вообще не ясна. То есть... Я думаю, что и Яндекс, и Сбертех тоже в убыток работают, создавая свои продукты. Гигачат тот же. Ну, то есть... Там есть, на самом деле, модели коммерциализации, связанные как раз там с внедрением в каких-то коммерческих продуктах. Но вот просто нету там какого-то нормального рынка, что ли, да. То есть есть пример рынка и технологий. То есть вот мне очень нравится пример рынка медицинских изображений в Москве, ну и в России в целом. То есть система, которая решит, там, это не языковая модель, но в целом очень полезная история. На медицинском снимке диагностируем, что там нарисовано. Компаний много. Компаний много, это привело к тому, что, в общем-то, идет такое нехилое демпингование. Да, там, в одном регионе дальше даже они там сторговались за 2 рубля за снимок. Ну, то есть за какие-то такие деньги, ну, которые ясно, что экономика тут не складывается вообще никак. То есть, с одной стороны, можно пытаться как там взять клиентов, захватить рынок, а потом цену повысить. Но вот с точки зрения экономики всей этой истории, тут прям вообще, мне кажется, очень сложно предсказать. Вот, а короткий ответ: никто толком не знает, как это нормально коммерциализировать. Вот именно в B2C сегменте, то есть для людей. Возможно, для людей это будет бесплатно, для бизнесов, может быть, будет за деньги, но чтобы это все в плюс вышло, вопрос абсолютно открытый. Хочу повернуть немножко дискуссию в сторону науки. Вы активно и много публикуетесь. И вы лично, и институт ваш. Мы посмотрели статистику. У вас только в этом году было опубликовано уже 13 статей, а в прошлом году 42. И я, как новичок в этом деле, представляю себе, что такое 42 статьи за год. Это значит 1 статья в неделю. Как это вы успеваете? Как получается в таком объеме публиковаться? У нас все-таки институт не очень маленький, да, у нас сейчас там больше 150 человек, вот, поэтому я считаю, что как раз мы можем еще больше публиковаться. Вот. Но вы лично, сейчас речь о вашей статистике. Вот, ну, окей, ну, я же не один тоже пишу, вот, есть группа, вот лично у меня группа сейчас порядка 30 человек. Понятно, что у меня как сейчас большая административная нагрузка, поэтому научная такая немножечко просела, но не сильно. Да, то есть я сейчас как бы занимаюсь тем, что обсуждаю с талантливыми ребятами, что можно, даю какие-то советы, может быть, закидываю какие-то идеи. Ну, конечно, моя задача, чтобы люди сами развивались и сами, на самом деле, статьи писали. Ну, если я там в соавторах есть, там, ну и хорошо. То есть лично я работаю, ну, наверное, так глубоко над 2-3 сейчас проектами, вот, как время там позволяет. Поэтому большое количество публикаций пропорционально размеру группы, а те, которые вот лично близки, ну, опять же, когда я там был молодым еще, да, я там писал один, там, ну, мог и 10 статей, там, 15 статей в год написать, большую часть сам. Сейчас, конечно, на это времени уже нету. Вот, и уже делают работу другие. Вот, но мой вклад тоже есть пока, по крайней мере, чему я очень рад. Вот. Это первое. А второе, конечно, очень большое количество
не только моя группа, мы же совместные статьи пишем, очень много коллабораций совместных, в том числе и с европейскими учеными до сих пор пишем. Вот. То есть на таком персональном уровне продолжаем. То есть наука тоже социальная история. То есть если ты один пишешь, ну, ты напишешь 2 статьи. Если у тебя много сотрудников, соавторов, коллег, ну, ты напишешь 42. Я видел, что у вас активно используется архив, вы используете, и препринты публикуете. Но, с другой стороны, я слышал мнение, что это, мол, такая практика, ну, не всеми приветствуется. Некоторые ученые считают, что на архиве публиковаться – это как-то не тот уровень вроде бы. У вас нет такого ощущения, да? Конечно, наоборот, особенно в сфере искусственного интеллекта, это практически обязательная история, потому что цикл такой выхода статьи, он может быть достаточно долгим, да, потому что ты подаешь на конференцию, там несколько месяцев она крутится, это еще быстро. И она, то есть самая быстрая, она может там появиться через там, пару месяцев. Это вот быстрее не получается. С высокой вероятностью даже хорошие статьи отвергаются в первый раз. Ну, просто так бывает. И в среднем она так проживает 2-3 конференции, прежде чем ее принимать. За это время область может уехать очень далеко. Поэтому совершенно обязательно выкладывать статьи на архив, потому что, во-первых, комьюнити, кому интересно, прочитает. Во-вторых, уже начинают цитировать, потому что они индексируются в Google Scholar и уже начинают цитировать. И были случаи, когда статья там в 3-й раз реджектится, у нее уже там десятки, сотни цитирований, и рецензенты пишут, ну ладно, вроде нормальная статья, сообщество его приняло. То есть архив гораздо быстрее, чем формальные публикационные вот эти истории, и область просто уходит. Да? И более того, бывает, что статья даже реджектится, но на архиве у нее уже там сотни цитирований. Вот есть такой термин, ну, тогда на архиве опубликуем, и все с ним. То есть она несет в себе уже точно смысл для сообщества, а где она опубликована, не так важно. У меня там 2 статьи, которые хорошо цитируются. Одна опубликована в журнале под названием Russian Journal of Numerical Analysis and Mathematical Modeling, российский журнал численного моделирования и численного анализа и математического моделирования. Довольно своеобразный такой журнал, хороший, но тем не менее там просто быстро можно опубликовать. А вторая, вот сейчас статья, больше 100 цитирований, формально она опубликована в докладах Академии наук. Вот. На самом деле это архив, который 100 раз процитировали. В итоге мы уже плюнули на всех этих рецензентов, опубликовали в нашем журнале. Статья на Google Scholar сматчилась, и теперь все, кто ее будут цитировать, они как они делают? Они заходят на Google Scholar, копируют там ссылку, вставляют и используют. Ну, теперь будет там у одной там 350 цитирований, другой 100 цитирований. Вот российские журналы подняли свою цитирование, но с точки зрения как бы работы ее все равно знают. То есть здесь вот есть такой тот же вариант, что немножко размывается престижность таких публикаций журнальных или конференционных, если бывают случаи, когда рецензенты просто не поняли, а сообщество поняло. Поэтому я считаю, что обязательно надо публиковать на архиве максимально. Ничего не ждать. Я слышал такое мнение, что для того, чтобы принимали в журналы или принимали на конференции, нужно больше уметь писать, чем уметь исследовать. И бывает так, что часто идея хорошая, данные получены интересные, а написали плохо. Введение не звучит, заключение не звучит, и поэтому она не публикуется. Так это? Да, то есть, скажем так, вот короткий ответ «да», более развернутый. Качество написания статьи влияет на то, как на самом деле рецензент будет читать. У рецензента мало времени, у него десятки статей, а он еще пишет текст кривой. И надо писать статью так, чтобы он сразу понял идею, чтобы он заразился этой идеей. А как у нас, например, пишут статьи, часто люди говорят, вот, этой работой занимался там Иванов, Петров, Сидоров, 3 страницы рецензент. Да, ё-моё, я и так это знаю. Значит, скроллит вниз там. И чтобы идею сразу не находит, не понял, говорит, фигня какая-то. Это, если говорить про конференции в области искусственного интеллекта, там на самом деле, там же десятки тысяч статей уже подаются. Каждая статья должна иметь там 3-4 рецензента. Ожидать, что все напишут прям максимально качественную рецензию, довольно глупо. Там высокая степень рандома. Вот, поэтому, да, надо
правильно писать. Я не скажу, что мы там прям большие эксперты. То есть иногда у нас бывало, что статью реджектили, мы что-то переписывали, статью реджектили, мы что-то переписывали. Мы такие, да пошли вы все нафиг. В том же виде, просто не в измененном, подаем на следующую конференцию, ее принимаем. Это обидно, довольно стрессово, но, так сказать, вот так устроено сообщество. Журналы, там более все-таки качественные рецензии, но тоже надо понимать, что журналы сейчас могут рецензировать год, статья может выходить 2 года. То есть, как бы, многим, конечно, это не нравится. Ну, что такое? Ты сидишь там, у тебя, условно, аспирантура идет 4 года, и статья 1,5 года до рецензии летит. То есть, с этим, конечно, надо что-то делать. Люди проблему знают, но так как это все волонтерская неоплачиваемая работа, и все такие, да, я когда-нибудь потом там это рецензирую. Поэтому, да, такие вещи тоже используются, более аккуратное, более четкое написание, чтобы сразу было понятно, и действительно это влияет на принятие. Но все равно, конечно, в среднем, если усреднить по этим факторам, основное, конечно, это идея. Вот. И хорошие статьи все равно потом сообществом отмечаются. То есть, на мой взгляд, конечно, самый важный критерий – это, говорят, цитируемость через несколько лет. Вот если вот это есть, то все остальное совершенно не важно. И по этому критерию, наверное, можно оценивать продуктивность или результативность исследователя. Ну, в целом, да. То есть, цитируемость, H-индекс оценивается. Хотя, опять же, тут, когда любая метрика становится целью, начинаются всякие нехорошие истории, типа там самоцитирования. Вот, в некоторых странах, там, например, во Франции сказали, мы вообще сейчас там уберем цитируемость из критериев при приеме на работу, потому что, ну, условно говоря, там, потому что все это зависит от области, да, то есть если придет там биолог и скажет, у меня H-индекс 50, это будет средний биолог. Если придет там математик с H-индексом 50, а таких, по-моему, нету, вот, то это будет там суперматематик. Ну и так далее. То есть тут, опять же, по области есть разные совершенно там и цитируемости, разные там, что такое. То есть есть средние значения, есть дисперсия, есть конкретные всякие истории, что у человека может быть супер крутой результат, но один, и как вы это будете все оценивать, тоже не очень понятно. Вот такая вот. Это все вопрос того, что это метрики, которые надо. То есть я их использую все-таки для отсеивания каких-то кривых случаев. То есть, если приходит человек и говорит, что я вообще там супер ученый, замечательный, открываешь Google Scholar, а там нет ничего, или там какой-нибудь вестник Казанской Божьей Матери, ну ты такой, ну типа, а что ты, собственно, кто тебе сказал, что ты вообще ученый? То есть, может быть, так случилось, там самородок какой-то, но, скорее всего, это ерунда какая-то. Вот, то есть надо все равно пытаться публиковаться в хороших журналах, надо публиковаться, так сказать, в нормальных местах. Вот, это важно. Если люди этого не делают, ну, как бы возникают вопросы. Я где-то читал в каком-то гайдлайне о том, как писать PhD, о том, что если ваши статьи принимают, и часто принимают с первого раза, то, видимо, вы подаете на слабой конференции, и нужно поднять уровень конференции. То есть, вас должны реджектить там, в 70% случаев. Тогда вы действуете правильно. Вы согласны с этим? Ну, слабая и не слабая конференция можно очень легко определить. Вот, то есть, если в машинном обучении есть вот этот ранг А, ранг со звездой и несколько там конференций ранга Б. Вот там, из этих А со звездой есть там все те, которые все знают. Это ICML, NeurIP, Sciclear. Вот это топ-конференции, как бы тут вопросов нету, и стоит подавать туда. Ну, все, что ниже рангом, да, это как бы не самый топ. Очень много сейчас у нас люди пишут во всякие эти open access журналы. Есть такой MDPI. У нас тоже какие-то там есть статьи, где в целом там на самом деле не так, чтобы плохо, хотя тоже народ мнение разделяется. Там в Германии, вот я знаю, там в нескольких университетах запретили туда статьи подавать. Поэтому тут как бы очень, мне кажется, первое, делаешь что-то хорошее, подаешься на хорошие конференции. На хорошей конференции действительно высокий процент реджекта. Как повезет. У кого-то в первый год приняли, а у кого-то 3 года, короче, реджектят. Ну и в целом как бы, исследование надо быть готовым к тому, что да, тебя могут реджектнуть. Ну тут как бы люди с тонкой душевной организацией в такой суровый мир ресерча им лучше не идти, конечно. Да. Надо быть готовым, что там статьи будут реджектить, и надо быть готовым, что 90% у тебя ничего не работает.
ну и так далее. Но 10% у тебя удовольствие высочайшего уровня, что у тебя что-то заработало, и вообще ты крутой, и у тебя статью приняли. И как бы вот ради этого удовлетворение, что ли, такого... Ну, не то, что любопытство, да, как там сейчас меня закидают помидорами, но то, что ты действительно показал, что твоя идея лучше, чем все идеи там, людей в мире, потому что тебя приняли на топовую конференцию. У тебя есть подтверждение того, что это действительно чего-то стоит. Вот. Поэтому, ну, надо самому в это как бы верить, а не просто соваться с какой-то ерундой. Но в целом, я думаю, что надо ответить на хороший, будут реджектить. То есть тут как это корреляция не означает причинно-следственную связь. Тут причинно-следственная связь в другую сторону. А как вы обучаете или тренируете молодых аспирантов на навык написания статей? Ведь это же, мне кажется, с опытом только большим приходит. Вот исключительно как это кинул на середину речки и плыви. Пиши текст. То есть я с самого начала, единственное, то, что я говорю, что ты пиши текст. Потому что есть очень такой, это все на самом деле страдают, есть желание там немножко еще поисследовать, поставить еще эксперименты, а текст, что бы ты ни делал, на самом деле, как бы ты про это не говорил, текст все равно пишется в последние там 3 дня перед дедлайном, начинается вот этот вот массовый аврал, что мы с утра до вечера пишем. Этот нулевой вариант текста рождается в таком виде, и, конечно, он обычно реджектится, потому что текст написан плохо. Вот что бы ты ни делал, человеческая натура такая, что ты все равно в суперспособности... Есть исключения. Есть люди, которые делают все заранее, аккуратно. Вот. Это приходит только с практикой. Пишите текст. Люди могут... Главное написать нулевой вариант. Люди могут прийти, я что-нибудь подчеркаю, но на самом деле это тренируемый навык, и, в общем-то, тренируется только написанием, и все. Если ты там, голова у тебя нормально устроена, ты можешь научиться писать текст. Тут это не то, что требует какого-то, я не знаю, там, специальных курсов. Есть там такие курсы, как писать, как делать. Наверное, они очень полезны, но я, честно говоря, этим не занимаюсь. На YouTube очень много видео об этом, как писать статьи на YouTube. Ну, я думаю, ребята так примерно, кто чувствует неуверенность, они как-то смотрят. Но, опять же, там надо написать. Плюс, на самом деле, сейчас все же делают. Потом профессор ГПТ прочитывает статью, и она становится гораздо лучше. Вот. Ну, надо глазами еще посмотреть, но в целом это очень хороший рецепт сейчас по улучшению качества текста. То есть профессор ГПТ напиши мне кусок, обычно получается что-то заметное. Профессор ГПТ чуть поправь, идеально. А вы институт свой сравниваете же с конкурентами, тоже с подобными институтами по всему миру. И отсюда вопрос, как вы чувствуете положение АИРИ по сравнению с другими организациями мировыми? Ну, пока мы все-таки больше сравниваем с российскими организациями, да, то есть у нас такая краткосрочная цель стать лидером в России по публикациям, вот, к которой мы успешно идем. То есть таких институтов в России просто нету. То есть у нас много институтов искусственного интеллекта, но они все представляют собой какое-то структурное подразделение в составе какой-нибудь большой организации. Да, вот отдельного научного института, который сфокусирован исключительно на искусственном интеллекте, ну вот его просто нет, это первый такой. Вот. В мире тоже много, на самом деле, институтов искусственного интеллекта, но они тоже все встроены, как в такие классические институты. Вот. Ну, понятно, что есть там в Канаде известные. Ну вот, если уж так помечтать, то хочется стать в каком-то виде там аналогом OpenAI. Вот, у нас 150 человек, у OpenAI 800, то есть в целом не то, чтобы мы по людям отстаем прям в десятки раз. Вот. Но цель у нас похожая – создавать сильный искусственный интеллект в разных направлениях. Ну, может быть, даже ближе по концепции немножечко к DeepMind, потому что у нас более разнообразная повестка. Потому что мы там у нас и химики есть, и биологи. Вот, то есть мы на самом деле ближе все-таки, наверное, к таким компаниям R&D, а не таким классическим научным институтам, хотя у нас научные сотрудники и так далее. То есть у нас пока нет экономических каких-то целей по зарабатыванию средств. Вот, поэтому аналоги наши самые топовые, наверное, вот такие два. Ну, конечно, мы пока им уступаем, вот, и по общему количеству публикаций, но с точки зрения, например, интеллектуального потенциала, я думаю, что у нас
он сравним на самом деле. Вот. И если там посмотреть там, на статью того же DeepMind, там обычно человек 10-15 авторов, у нас там 3-4. Вот у нас меньше людей производят одну статью. Это чуть более эффективно. Вот. А с университетскими какими-то организациями, ну, как бы они более-менее похожи, что просто собрались люди и условно работают по какому-то гранту. Вот. А у нас все-таки цель более такая глобальная, особенно с точки зрения сильного искусственного интеллекта. А у вас откуда деньги? Государство дает? Деньги у нас поступают, собственно, от... У нас есть научный партнер Сбер, и, соответственно, институт создан по инициативе Германа Оскаровича. И, собственно, наша основная, так сказать, история сейчас идет как раз по совместным проектам со Сбером. Вот, собственно, такая у нас история. Но вы не, как бы у вас не контракты, у вас гранты. То есть вы не должны к какому-то дедлайну сделать какой-то продукт. Это именно такая вот венчурная инвестиционная история. Да. А какие слабые стороны по сравнению с тем же, допустим, OpenAI? Вы сказали, сильная сторона в том, что у нас интеллектуальный потенциал. А в чем мы проигрываем? Какие пока? Ну, мы проигрываем точно по вычислительным ресурсам в разы. Вот. Не то, чтобы у нас с этим все прям капитально плохо. То есть в стране у нас есть доступ к одним из самых мощных вычислительных ресурсов. Это первое. Ну и второе, все-таки как бы они уже там 10 лет работают. Мы все-таки пока еще там 3-й год. У нас довольно мало там историй, связанных как раз с работой с данными, вот, именно с дата-инженерами. Вот, это, наверное, то, что у нас пока похуже. А с кадрами у вас нет проблем? С наймом, с поиском? Ситуация с кадрами у нас такая же, как по всей стране. То есть, действительно востребованная профессия во многих компаниях, как минимум. Вот. Но сейчас у нас стоит небольшая, но все-таки очередь на вход у нас стоит. То есть люди к нам идут, сильные ребята. Вот. Мы как бы не хотим стать тем, кто, так сказать, отпылесосил вообще всю страну. Вот. Потому что важно, чтобы были разные центры. Но толковых исследователей... Они все супер молодые. Там, у нас там средний возраст, по-моему, тут сейчас 35, но как бы куча молодых ребят. Вот. Им нужно будет немножечко подкачаться, вот, но это происходит крайне быстро. Да? То есть, мне кажется, что у нас сейчас пока вот такого, что у нас, условно говоря, есть позиции, но нет кандидатов, у нас сейчас обратная ситуация, что у нас есть кандидаты, но пока, так сказать... Вот на данный момент нет еще возможности их нанять, она, скорее всего, появится. Вот, поэтому тут... Вот я всегда говорю оптимист. Мне кажется, у нас очень много талантливых людей. Вот, мне говорят, как так? У всех есть, а у тебя нет? Вот у меня нет. А кем нужно быть или какими качествами обладать, чтобы к вам попасть легко и без конкурса? Не, ну конкурс-то есть всегда, и всегда есть процедура собеседования. Я могу рассказать, как я людей отбираю. То есть я прошу прислать их какое-то CV, потом я коротко говорю с ними и, собственно, спрашиваю, что вы делали, что вы хотите делать. Я даже не очень люблю делать какое-то техническое собеседование про то, что люди там конкретно умеют делать руками, вот, потому что это немножко не то, чего я ищу. Я ищу, чтобы люди как-то понимали, что они хотят. Вот. А технические вещи можно, ну, обычно подтягиваются. Вот. То есть я принимаю решения на основании таких коротких относительно интервью и CV. То есть это включает в себя, там, ну, понятно, что там человек заканчивал, какой у него опыт, и, собственно, словами проговорить, что он вообще хочет и какая у него мотивация. То есть если у него есть мотивация заниматься ресерчем, есть какой-то минимальный подтвержденный опыт, что он это делал, ты даешь ему задачку, и как он с ней справится, ну, как бы так и пойдешь. То есть я обычно встречаю людей на уровне магистров, не то, что даже в Скалтехе, это не то, что найм в институте. Если найм в институте, обычно люди приходят, там у них есть уже хорошее портфолио, и там поговорил, и видно, что человек высокого уровня или по рекомендации. А вот студенты свежие, то есть, ну, может быть, там выпускник топового вуза с топовыми оценками,
но задачу решить вообще не может и не мотивировать. А может быть выпускник совершенно не топового вуза, но у которого глаза горят, и он быстро там за день делает задачу, которую другой делает месяц. И это совершенно непредсказуемо и не выявляем, кроме того, как попробую решить задачку. Вот такая вот. Бывает так, что вы гоняете кого-то? Взяли, потом понимаете, что ошиблись? Бывает, но редко. Были такие случаи? Ну, скажем так, вот я лично, мне кажется, может быть, только одного человека выгнал, сказал, все, ты достал меня. Обычно люди ходят сами, не понимают, что они тут... То есть, как бы, не приходится делать операцию такую, что типа, все, уходи, ты нам не подходишь. Ну, один раз, по-моему, было. Ну, вот. А так люди понимают, что они не справляются и уходят сами. Но это не очень большой процент. То есть в лаборатории у меня очень много людей, которые со мной работают лет 10. Вот, по разным этим вещам. То есть интуиция у меня на людей хорошая. То есть если я вижу, что типа человек норм, надо брать и пошли. Вот. А те, которые не мотивированы, они обычно сами отсеиваются. То есть это примерно, знаете, как выглядит. Приходит человек такой, я такой-сякой. Я говорю, ну вот тебе задача. Он такой, ну, я принял другой оффер. Я говорю, ну, принял и принял. Вот те, кто принимает оффер в наших всех условиях, то они уже довольно долго с нами. А у вас что, оффер хуже, чем какие-то другие офферы? Ну, это не обязательно там в Айре, может быть, это могло быть в Скалтехе. Но в целом у нас много сейчас по ИИ и Data Science, много хорошо платят в разных местах. Поэтому тут как бы, у нас неплохие условия. Вот, но я очень, очень конкурентоспособный, но хочется, чтобы мотивация была не только, так сказать, разница там в N тысяч рублей в зарплате, а все-таки в самой идее и в то, чего ты там будешь делать. Вот. Это вот... То есть при примерно равных условиях факторы должны быть другие. То есть когда люди там начинают... А вот там, мне не жалко в этом смысле. Вот. Но сразу такой возникает звоночек, а зачем ты это делаешь? Вот. То есть это уже на уровне там, отношений людей. А вы этих магистров, которые к вам попали, вы их потом пытаетесь в аспирантуру дальше направить, помочь им защититься? Или для вас все-таки важен их вклад в продукт? Не, ну смотрите, мы все-таки как раз именно продуктами почти не занимаемся. То есть у нас, естественно, есть там, то есть Айри и Скалтех. Значит, в Скалтехе мы очень много занимались разработкой и такие вот консалтинговыми фактически работами, в том числе там, для Huawei еще, когда это можно было делать. Там, конечно, нужны и разработчики в том числе. Вот. Конечно, меня интересуют люди, которые хотят развиваться по научному треку. Есть люди, которые прекрасно заканчивают магистратуру, идут в индустрию. Вообще без вопросов. Делают в том числе и прикладные проекты, но больше всего интересуют люди, которые идут в аспирантуру. Но лично, так сказать, каждому я никогда не подхожу. Это люди обычно приходят сами и говорят, я вот хотел бы пойти в магистратуру. Сейчас надо, правда, делать в аспирантуру очень делать аккуратно, потому что, к сожалению, сложилась такая ситуация, что многие рассматривают аспирантуру как, ну, такое, что-то необязательное. То есть я в аспирантуре, а еще я где-то работаю, ну, я попробую аспирантуру, а потом, значит, оттуда... У меня было вот сейчас как раз там пара случаев таких, меня они сильно расстроили, потому что я вроде с самого начала сейчас людям прямо объясняю, что если ты идешь в аспирантуру, то ты на 4 года коммитишься. И я коммичусь, потому что я время свое тратил на это дело. И ты коммитишься, а не то, что, ой, я тут что-то... И вот, к сожалению, у некоторых молодых ребят, ну, из-за того, что как бы аспирантура во многих вузах такая какая-то полуформальная вещь, там отсрочка от армии и что-то такое, ну, типа вот есть. Многие относятся несерьезно и вроде объясняют, что если у тебя будет хорошая диссертация, у тебя будут крутые статьи, тебя в те же самые там Сбер, Яндекс и прочие будут брать на существенно более высокие позиции, грейды и так далее. По другой совершенно какой-то истории. И в целом это более интересная вещь. Вот, если тебе это не интересно, ты можешь пойти и получать хорошую зарплату, в целом вообще проблем нет. Но если ты пошел, то будь добр, как бы добросовестно работай. И подавляющее большинство это понимают и делают, но есть вот там пару случаев, которые мы вот так вот пропустили, и в итоге, а я думал,
А я думала, что типа это просто вот так попробовать. Нифига себе попробовать. Вот. То есть надо восстанавливать в том числе и престиж аспирантуры с точки зрения как бы того, что это не то, что попробовать, а все-таки какая-то более-менее такая... Туда сложно попасть. И в целом вот в этом году точно будет конкурс. Вот. Много людей хотят в аспирантуру, что будем выбирать. Вы сказали, что и в Яндексе, и в других компаниях человеку с PhD, со степенью кандидата наук, дает и выше грейды, и выше зарплату. Но на рынке существует мнение, что это не так. Существует мнение, что это просто потеря времени, и никто за это платить не будет дополнительные деньги, а платят только за умение программировать, умение решать технические задачи и так далее. Ну, зависит от функциональных обязанностей. Если ваша задача программировать, то тебе степень не нужна. Если твоя задача заниматься исследованиями, то степень, нормальная степень. Это же все идет от того, что, так сказать, степень была девальвирована. Вот. И, так сказать, люди шли в аспирантуру, ну, я не знаю, просто там ради места в общежитии или ради отсрочки. И вот эта вот девальвация, она как бы распространяется в том числе на аспирантуру, где ты действительно можешь работать с крутыми профессорами. То есть такая история есть в Скалтехе, такая история есть в Вышке, вот, где действительно сделается на высоком международном уровне. Я говорю как раз про такие степени, за которых действительно стоит большая работа, есть что показать. Вот такие выпускники, то есть степень рознь. Если там степень не пойми чего, не будем, так сказать, приводить примеров, вот, то понятно, что от нее толку никакого, да? Наверное, тоже надо смотреть. Вот. То есть я там встречаешься с каким-нибудь товарищем, говоришь, вот там я доктор наук. Не знаю, в бизнес перевод. Ой, а я там кандидат экономических, это то же самое. Твою ж мать, сравнил, называется. Вот. Но действительно есть. Я там, извините, купил степень в переходе, да, как у нас тоже бывало. Вот это все идет оттуда. То есть надо... Это как у нас есть же эти три вещи, да, то есть первое – это там узнаваемость, что степень чего-то, второе – это доверие, да, что если у человека есть такая степень, то и репутация, значит, что действительно люди с такой степенью, они могут перформить. Я говорю именно вот про это, да, то есть узнаваемость уже появилась, доверие надо тоже зарабатывать. Вот. Ну и есть еще там степень, люди, которые не говорят, часто они... Говорят так, потому что у них самих не получилось защититься. То есть они пошли в аспирантуру, пошли работать, причем, может быть, в аспирантуру даже хорошее место, не защитились, и поэтому для того, чтобы оправдать свой неуспех, начинается вот этот разговор про то, что это вот фигня, вообще никому не надо. Вот. Поэтому с этим надо тоже потихонечку вести разъяснительную работу, что степени рознь. Вот. И хорошая степень, конечно же, вернется, в том числе и в материальной истории тоже. Так, у меня последний вопрос геополитический. Скажите, у вас бывают проблемы с публикацией ваших статей в международных конференциях по каким-то политическим мотивам? Вам отказывают? Бывало, случались ли такие казусы? Был ровно один случай. Конференция называлась ACL, Association Computational Linguistics, когда нас попросили убрать аффилиацию. Вот. Значит, институт ни под какими санкциями ничем не находится. Мы написали, собственно, почему. Они сказали, ой, извините, мы ошиблись. Вот. И аффилиация действительно осталась. У ребят, которые учатся в Скалтехе, в МФТИ, аффилиацию попросили убрать. Но, опять же, на мой взгляд, это ерунда какая-то. Потому что аффилиация в научных статьях не несет, на самом деле, какой-либо даже юридической... я не эксперт, но мне кажется, она никогда не несла никакой... Я могу туда написать рога и копыта. Извините, справку у меня с места работы там не требуют. Пока, по крайней мере. Там же была эта история замечательного чувака, который... в свою статью кота своего добавил, и у него там много совместных статей вышло с котом. Вот. В научных статьях никто никогда не проверял. Даже этого кота там какой-то пленарный доклад куда-то позвали сделать. Мистер какой-то Харин там у него там был.
Вот, потому что ему нужен был соавтор по каким-то причинам. Он, по-моему, написал «we» в статье, ему было лень перепечатывать, он сказал, ну, добавим кота. То есть какая-то такая была история. Ну, хорошо, ну, чего вы добьетесь? Ну, будет там не Скалтех, а Center for Artificial Intelligence Technology. Это как бы подразделение Скалтеха. Вот написали вот так. Ну, хорошо, пропустили. И это настолько какая-то бредятина на самом деле. То есть какую-то даже... Какую-то задачу решает, мне сложно понять, но у страха глаза велики, они что-то там боятся, ребята. Большинство вообще по барабану. Вот. Ну, может быть, что начнут что-то делать. Кто-то у нас говорит, ну, хорошо, тогда будем где-то еще публиковаться. Как бы, хотите так, будет так. С этим слабо что-то делать. Я сейчас поеду в Германию в апреле, в Гайдельберг, да, меня пригласили туда. Университет крутой, там, 1386 какой-то год, они такие. И в целом никаких проблем нету. Позвали там в Берлин в июне. И говорят, мы вам все оплатим. Я говорю, ребята, ха-ха, попробуйте. Пошли, значит, к своим каким-то бюрократам. Они такие, ой, нам сказали, ничего нельзя. Билет не можем платить. Я говорю, а local expenses местные можем? Говорит, можем. Говорит, ну вы еще раз сходите, уточните. Они такие, ой, мы сходили, уточнили. Нельзя. Я говорю, ну а что нельзя-то? Потому что у меня паспорт не тот. Я же еду как ученый на конференцию. И, на мой взгляд, если только по паспорту, то это нацизм. Они такие, ой, сходили к начальнику начальника. Начальник сказал, ой, мы все оплатим. Ну, то есть правил-то нет никаких. Да? И это все, к чему я это говорю, у всех таких решений есть конкретное имя и фамилия человека, который принимает решение. То есть никогда в истории никаких изменений аффилиации в науке не производилось. То есть это лично конкретный человек плохо относится к людям, у которых российская аффилиация. Никаких рисков у них нету на это. Никаких, потому что это не юридическая даже история. Ну, вот я бумажку отправил туда, что я сделал. Поэтому пока все нормально. Вот. На конференциях тоже, к которым мы приезжаем, тоже все хорошо. Никто ничего там не канцелит, не отменяет. Ну, бывают там всякие ребята, которые стикеры лепят на постеры ненормальные. Да? Вот. Да, была у нас там конференция ICML. Вот. Причем туда, она была на Гавайях, туда нам удалось отправить только нашего китайского аспиранта. Остальные визу не смогли получить, но китайский аспирант там стоял, он стоял, к нему, значит, подошел чувак и стикер налепил там про то, что stop the war и вообще все под санкциями. Ну, налепил его, через секунду также содрали и выкинули в помойку. Вот, то есть как бы эффективность этого действия была равна нулю. Китайский аспирант такой не очень понял, что от него хотели. Ну, как бы, больные люди есть везде, поэтому... А сейчас визы дают без проблем? Вот вы летите в Германию? В Германии у меня есть пока виза. Сколько там? Еще пару лет ей есть. Я получил до 22 года, в конце 21-го получил 5-летнюю французскую. Поэтому я по ней вот сейчас радостно летаю. И плюс, что еще летаю, там мне в конце 21-го выдали такую, называют, премию Гумбольдта немецкую, вот, которую в 22-м году выплатили даже. То есть, причем Гумбольдт это единственный, он сказал, мы не государственный немецкий фонд, мы продолжаем сотрудничать с российскими учеными. Не с государственными организациями, с российскими учеными. И мы продолжаем это делать. Они это прямо официально сказали. Единственные. Вообще большие молодцы ребята. Вот. Наверное, это им тяжело дается, я не знаю, но вот как бы, тем не менее, такая хорошая история. То есть, ну и в целом, когда туда прилетаешь, всем более-менее все равно. Туда добираться просто неудобно. В Америку сложнее, конечно, сейчас, но тоже у нас коллеги получают визы, если там... Ну, просто неохота, на самом деле, ехать куда-то, потом сдавать паспорт, потом сидеть там непонятно сколько. То есть времени, если честно, жалко. То есть как бы я в Америку люблю ездить как турист или на конференции, очень приятно все там. Вот, но, короче, ты думаешь, ты сейчас 10 дней будешь вот этим вот приседанием заниматься, думаешь, что пошло на все нахрен, когда-нибудь еще. Поэтому, то есть, в Европу визу можно получить. Немцы очень плохо себя ведут. То есть, немцы такие, если немецкую именно визу получать, там они начинают звонить куда-то, спрашивать, потом дают визы по дни поездки. Опять же, никто не хочет сильно заморачиваться.
Ну вот. Но это, так сказать, текущая ситуация, поэтому что есть, то есть. Пока есть возможность, пока приглашают, я буду ездить, потому что это важно. Мгм. Вот. Ну, Знаете, у нас ситуация случилась буквально недавно, несколько недель назад. Ребята, студенты отправили на А-класса конференцию, статью небольшую, и их там приняли и на студенческий трек. И дальше нужно туда поехать. А конференция в Калифорнии. И, соответственно, все эти студенты развели руками и сказали, мы не можем поехать, нам визу не дадут. А можно ли представить этот доклад удаленно? И мы написали письмо туда, и нам ответили, нет, вы обязательно должны приехать, иначе мы ваш доклад не опубликуем, вашу статью. Вот так все закончилось. ну, это очень странно, да, потому что сейчас пока все-таки дают возможность, ну, опять же, американскую визу можно получить, да, вот. Конечно, будем честными, исследователю ее иметь полезно. Даже в условиях того, что там люди работают и в жестко санкционных организациях, но как работают американские визовые офицеры, вообще непонятно. Можно в одном месте получить отказ, в другом консульстве получить approve. То есть там настолько это все случайная величина. Вот у меня был там студент, он такой, надо поехать. Вот, он такой еще в Яндексе много работал, такой, много ботов по записи. Он такой, да что фигня, я сейчас сам напишу, значит, бота. Написал бота, который его через день записал в Белграде. Такой, нормально. Он прилетел в Белград, пришел в консульство, ему сказали, hello, ты чего? Я хочу на конференцию поехать. Шлепнули реджект, и он уехал. Вот, собственно, ничего не спросили вообще, сразу поставили реджект. Поэтому как бы... Странно все это, короче. Но не хотят они удаленно. Вот в чем штука. Они не хотят принимать доклад удаленно. То есть, они требуют присутствия, понимая, с какими трудностями мы сталкиваемся, и, соответственно, фактически блокируя доступ к конференции. На этих конференциях таких крупных пока еще разрешали. Вот что, то есть там написано, если у вас виза issues, мы можем вам как бы без регистрации автора. То есть на самом деле все, что они хотят, я подозреваю, это то, что чтобы оплатили оргвзнос кто-нибудь, а потом не дошел, тогда статья останется в конференции. Я думаю, что решение было бы таким. Хорошо. Будем надеяться, что все это как-то изменится к лучшему. Оно точно изменится. Оно уже выровнялось, на самом деле. Там уже все плюс-минус забыли. Вот, а дальше, я думаю, что... Дальше. Ну и последний вопрос. Мы можем как-то нашим слушателям дать возможность к вам хотя бы на собеседование попасть? Вам это интересно? Давать такую рекламу? Пусть пишут вам. Пусть пишут. Да, почему нет? Хотите? У меня всегда пишите, что хотите, а мы прореагируем. Хорошо. Спасибо огромное. Было очень интересно. Да, спасибо. Для нас Егор, это очень ценно.